сегодня день рождения царевны Варвары. Все должно быть идеально. Прибыл царский почтарь! Ура, ура, ура! Письмишко вам, высочество, от некого принца... Эдуарда! Папа, у нас все серьезно. Мы любим друг друга. Ну все, мое терпение лопнуло. Огонь! Что? Где? Ты кто? Я царевна Варвара. Дочь царя Елисея? Похитили Варвару. Кто? Известно кто. Булка! Ой, Булка! Булка? Булка? Булку знаешь? Ща узнаешь. Почем-то нынче царевны? Мы за нее выкуп возьмем. Эй, осторожнее! Я, между прочим, царевна. И не позволю... У нас в лесу кто сильнее, тот и царевна. Глупый зайчик. Вот мы идем продавать человечиху, все идет как по маслу. И вдруг раз, он охраняет тебя. Ты что, втюрился? Да она тебе не пара. Что в ней хорошего? Ни рогов, ни шкуры. Булка настоящий рыцарь. У него благородное сердце. Угу. Огородное. Знаю, любовь тебя, моя любовь. Найдите и порвите его. Белая стая, небо взлетает. Сегодня нам посчастливилось стать честью самой настоящей сказки. Я тебя никогда не забуду. Ты самое доброе и славное чудище на свете. Мы камни не шевелись. Я и не собиралась. Шевелись! Шевелись! Шевелись!